11 по 13 июля в Лондоне прошел третий саммит по свободе вероисповедания в Нотр-Даме, организованный юридическим факультетом Университета Нотр-Дам. В конференции приняли участие приглашенные эксперты, юристы, религиозные лидеры и политические активисты из США и всего мира. Нури Тюркель, бывший председатель Американского комитета по международной религиозной свободе, и Рахима Мехмуд, директор лондонского офиса Всемирного уйгурского конгресса, присутствовали на встрече в качестве приглашенных гостей. Проект китайской администрации по увеличению китайского населения в Восточном Туркестане продолжается с расширением. Администрация Пекина изложила ряд миграционных политик для расселения китайцев в регионе. Китайцы, которые поедут в Восточный Туркестан, станут хозяевами и получат большую финансовую помощь. Выступая перед немецкими СМИ, Рушен Аббас, глава уйгурского движения, сказал, что уйгуров пытают и насилуют в оккупированном Китаем Восточном Туркестане. Аббас заявил что, рассказывая немецким политикам, он также упомянул историю своей семьи, отметив, что его сестра Гульшан Аббас была арестована режимом КПК с 2018 года. Пресс-секретарь Международного валютного фонда Джули Козак заявила, что экономика Китая замедлилась из-за слабых частных инвестиций, замедления экспорта и снижения внутреннего спроса после высоких показателей в первом квартале с возобновлением работы. На пресс-конференции Козак дала оценку последним событиям в мировой экономике. Китай предупредил японское рыболовецкое судно в спорном районе Восточно-Китайского моря, чтобы оно покинуло его территориальные воды. Представитель береговой охраны Китая заявил, что лодка была предупреждена о необходимости покинуть этот район. Китай заявил, что лодка незаконно вошла на остров Чивэй, а Япония получила предупреждение. Заявление от Японии пока не поступало. Президент России Владимир Путин заявил, что группа наемников Вагнера не существует юридически, сказав: «У нас нет закона о частных военных компаниях, так что если нет закона, нет и наемной роты Вагнера. Такого юридического лица нет», — сказал он. Министр иностранных дел Турции Хакан Фидан встретился с Ассоциацией государств Юго-Восточной Азии (АСЕАН). Он провел переговоры в Индонезии, где присутствовал на встрече министров иностранных дел.